Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good. Всем привет и приветствую вас на канале Денчик Зацени. С вами, конечно же, Дэн. Если ты еще не подписан на канал, подписывайся. Тебе не сложно, мне приятно. И запомни, добрые дела всегда возвращаются. А сегодня мы посмотрим трейлер к русскому приключению драме, который выйдет 5 октября 2023 года. И это «Повелитель ветра». Снимается сам Бондарчук. Феденька Бондарчук. И, кстати, играет он тоже Феденьку, только уже не Бондарчука, конечно. Ну, короче, фильм будет про знаменитого российского путешественника, за плечами которого дохренище покоренных земных полюсов, океанов, высочайших вершин. Короче, адреналинчик, конкретно адреналинчик. Но ему предстоит обогнуть Землю на воздушном шаре в полном одиночестве, где, конечно же, он попадает в бедствие, в стихию и остается один, он в опасности. У него нет связи, он не спит, он без воздуха, но он должен идти вперед напролом, потому что он должен это сделать и вернуться к тем, кого любит, потому что он им обещал это. Ну и весь мир, затаив, конечно же, дыхание, следит за человеком, который бросил вызов стихии. Кто кушает, приятного аппетита, кто смотрит, приятного просмотра, а мы, конечно же, поехали. Федор, прием, прием. На связи. У тебя впереди грозовой фронт, ты идешь прямо на него. Мы видим, что ты резко теряешь высоту, Федор. Ты падаешь, Федор, ответь. Да знаю я. Я же всю жизнь к этому шел. Каждый мой полет, каждый мой поход был маленькой ступенькой туда, в небо. Федор, ты же обещал вернуться. И мне, и Коле обещал. Ты слышишь меня? Короче, дома намечается скандал, Федор не отвечает жене, и, может быть, даже он не вернется. Но, честное слово, каждый божий фильм у Федора Бондарчука все хуже, хуже и хуже. И кажется, что ты смотрел прошлый фильм, и, наверное, хуже уже некуда, ниже уже некуда просто пасть. Но, пожалуйста, вот тебе выходит «Повелитель ветра». Это ужас, и там намечается мозгаёмка, да, потому что муж жене не отвечает, она, наверное, будет злиться, он пообещал вернуться, и вдруг он не вернется, и, короче, просто ужас, я не знаю, как можно что-то такое снять, честное слово, это просто ужас, это семейная ситуация такая, муж обещал, но не сделал, да, или сделал, но с трудностями, скажем так. Я думаю, что фильм не удался, по крайней мере, мне так кажется. Напиши в комментариях, что ты думаешь, удался или не удался. Да, фильм, конечно, блин, честно, я думал, что фильм будет намного лучше, потому что, как говорится, страшно не умереть, но страшно, что после смерти тебя сыграет Бондарчук. Скажем так, наверное, да. Я не знаю. Хромакей, но мне кажется, что Хромакей такой не очень Хромакей. Короче, да, мы посмотрели шедевр в трейлере. Я думаю, что дальше уже, наверное, не стоит смотреть целый фильм, потому что трейлер нам показал, наверное, все, что будет в этом фильме. Ну, домой, конечно, он вернется, это, наверное, понятно. А может, и не вернется, это тоже, наверное, понятно. Ну, бля, я не знаю, честно, это просто... Может быть, не надо было Бондарчука сюда сувать. И получилось бы, может быть, что-нибудь и стоящее, нормальное, по крайней мере, смотрибельное, что хотя бы разочек, но можно было посмотреть. Здесь я думаю, что даже разочек совсем никуда не катит. Нажимай лайкосик, если видосик понравился, нажимай дизлайкосик, если видосик не понравился, ну и на колокольчик, да, и до будущих встреч. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good.